что ждет каждого из вас, а вы должны... Вы представляете не только свой муниципальный субъект, не только свой образовательный организацию, вы должны уже продумывать свою профессиональную логистику, осознанное позиционирование вас, каждого из вас, как лучшего учителя нашей семьи. Вот такая цель стоит перед нами. Это наша совместная профессиональная цель. Вы работаете с нами на курсах повышения квалификации или другой формат. Я вчера уже об этом говорила, что этот формат связан с тем, что вы наращиваете те профессиональные компетенции, которые у вас уже есть. Я же все-таки решила обсудить с вами идеологию конкурса, которая сегодня должна быть понятна каждому участнику. Я использую микрофон, к сожалению, сегодня сел голос, поэтому, несмотря на маленькую аудиторию, позвольте мне работать с таким небольшим микрофоном. И я понимаю, что мне первую презентацию вебинара учитель. И я правильно понимаю, что... Нет, учитель, нет. Вебинар. Презентация к вебинару. Спасибо. Я правильно понимаю, что сегодня не 21 участник, мне мои коллеги должны помочь. Сегодня Анна Александровна, присоединяйтесь ко мне, подходите, и я думаю, что вы, наверное, познакомитесь с участниками. Какие сегодня представлены муниципальное образование? Я знаю, что у нас в этом году представлено 7 предметных областей. Я буду об этом подробно говорить, потому что у нас изменилась не только организационная модель, но у нас изменилась и модель работы жюри. В этом году будет совершенно другая модель. Поэтому, наверное, сначала мы проведем профессиональное знакомство с нашими участниками. Потому что я еще раз говорю, коллеги, от наших взаимодействий зависит, каким образом республика будет представлена. Владимира Викторовна, очень приятно. Какая у нас предметная область? Учебные классы. В этом году сколько? 7, по-моему, участников, если не ошибаюсь. Как еще раз? Очень хорошо. Меня зовут Дарья Игоревна, я приехала с Мухтырского района, и я тоже учитель начальных классов. Кто еще у нас? Татьяна Ивановна. Татьяна Ивановна. Студенческий район. Очень приятно. Кто еще должен быть, коллеги? Лена Александровна, мы начинаем знакомство профессионального. У нас 7 учителей начальных классов. Коллеги, вы знаете, уже сколько участников в этом году, или не знаете? Мы сейчас все вам расскажем. Лена Александровна, это ваш непосредственный координатор. Лена Александровна, наверное, уже знаете. Лена Александровна, очень кратко. А сколько участников, по каким предметным областям? Хорошо. Да, рада всех приветствовать. Я ваш координатор, буду с вами на протяжении всего конкурса. Будем с вами вместе работать, будем поддерживать вас, вы нас. Да, уже об этом говорили. Да. Хорошо, хочу рассказать. На конкурс мы получили 21 заявку от 14 муниципальных образований. У нас в конкурсе будут участвовать 7 учителей начальных классов. Сегодня только 3. 4 учителя английского языка. Присутствуют, коллеги? 3 учителя. Очень приятно, Александровна. Приятно. 3 учителя истории обществознания. У нас есть. Хорошо. Так, друг друга увидели. Познакомились. Да, Марина Валентиновна. Александр Сергеевич. Да, очень приятно. Вы были на вебинаре, наверное, который я проводила. Вы, по-моему, единственный. Вот Ухта всегда очень правильно формирует профессиональное пространство. Мы проводили уже вебинар для муниципальных образований. И единственный муниципалитет, кто пригласил участника. Нет, Печора. У нас была Печора еще была, да? Печора, да, вообще. Я буду повторяться, потому что это важно для других коллег. Хорошо, но вы уже осознанно подошли к этому вопросу. Так, еще у нас учитель географии.
Географии из какого? Светлана Алексеевна, Рижской области района. Ну, приятно. Так, учитель биологии. Учитель Юлия Васильевна Сыктывкар. Сертификат. Биология и химия. Биология и химия. Хорошо. Так, учитель математики. Надежда Ивановна. Из какого вы субъекта? Сосногорска. Хорошо. 2 учителя физики. Да, учитель физики. Алексей Николаевич, город, да? Очень приятно. И у нас еще Сыктывкар тоже не подошли. Не подошли. И преподаватель-организатор ОБЖ. Служба безопасности Жизнедеятельности. жизни. Это Баркута у нас. Мы видим друг друга. Да, мы нас видим, да. Хорошо. Александр Алексеевич, я Саша. Уважаемые коллеги, я хочу, чтобы вы, начиная с сегодняшнего дня, понимали, что вы работаете в одной с нами команде. И успех республики зависит от того, как вы будете поддерживать друг друга. Я уже говорила, что очень важно ставить цель не только свою личную, профессиональную перед самим собой, но, конечно, я не знаю, да? Но и ту цель, которую я озвучила. Вы должны подготовить участника всероссийского конкурса и представить успешный опыт нашей республики. Ну, начну я с представления этапов организации конкурса. Хочу еще сказать. Итак, в этом году мы утвердили новый порядок конкурса. Я думаю, что каждый из вас знаком с порядком проведения конкурса. Но посмотрите, что изменилось в конкурсе. Сегодня конкурс проходит совершенно по другой организационной модели. В центре конкурса национальный проект образования, который был принят в декабре 2018 года согласно указу президента Российской Федерации номер 204. Национальный проект образования сегодня включает в себя уже 10 федеральных проектов. Поэтому, когда мы сегодня говорим о федеральном проекте «Учитель будущего», мы понимаем, что большое жюри, ученическое жюри, родительское жюри, которое сегодня будет вместе с нами работать, сегодня я имею в виду этот календарный год, они будут вас оценивать с точки зрения именно тех критериев, которые мы с ними будем обсуждать именно согласно регионального паспорта проекта «Учитель будущего». Поэтому мы сегодня вместе с вами должны подойти именно к тому осмыслению, которое определяет, что конкурс сегодня прежде всего ориентируется на национальный проект образования, на проект, который сегодня реализуется уже в Республике Коми, национальная система учительского роста, на профессиональный стандарт педагога и, конечно же, на требования федерального государственного образовательного стандарта. В этой связи посмотрите, пожалуйста, то, о чем я вам говорила уже вчера, что рассматривается комплексный подход к оцениванию вас как участников конкурса. Вас будут оценивать именно с точки зрения выявления экспертного потенциала. А также мы понимаем, что вы должны впоследствии, каждый из вас, стать или уже вы являетесь лидером профессионального сообщества. Итак, эксперт и лидер профессионального сообщества. Поэтому сегодня, когда мы формируем единое профессиональное пространство, все оценочные процедуры, они связаны не только с выполнением требований в гособщеобразовании. Нет, они в едином ключе
решают задачи, которые прежде всего сегодня определяют лидерское позиционирование учителей, которые включают в республиканский конкурс. В этой связи хочу внимание обратить на цели конкурса. Посмотрите, пожалуйста. Основная цель конкурса, она звучит не случайно именно так. Это повышение социально-профессионального статуса педагога в общественном сознании. Я хочу на это внимание обратить. Мы с вами встретились, я намеренно минут за 20 включила вам видеоролик победителя прошлогоднего всероссийского конкурса. Вот таким хотят видеть учителя сегодня в Российской Федерации, который действительно сегодня позиционирует себя, который умеет участвовать публично в различных мероприятиях, который умеет и готов работать с родителями и с учениками. Почему я об этом говорю несколько раз? Потому что впервые в этом году вас будут оценивать не только профессиональное жюри, а жюри родительское и ученическое. Вы сказали, ужас. Поэтому я и хочу, чтобы мы с вами в течение этой недели, я с вами еще могу встретиться при необходимости, настроились несколько на другой формат работы. Мы понимаем, что вторая цель, которая тоже представлена здесь, она заявлена не случайно. Посмотрите, пожалуйста. Я со вчерашнего дня об этом говорю. Формирование когорты лидеров. То есть уже каждый из вас позиционировать должен себя как лидер профессионального сообщества. В цели конкурса, посмотрите, нигде не обозначено, что вы должны быть лидером только именно своей практики предметной. Вы лидер профессионального сообщества. Поэтому, когда мы будем обсуждать этапы конкурса, вы увидите, что в этом году впервые завершается конкурс разговором с министром как конкурсным испытанием. Потому что педагог сегодня, как лидер профессионального сообщества, является экспертом в области государственной политики. Итак, смысловые акценты. Социальный профессиональный статус педагога, позиционирование педагога в общественном сознании, это лидер профессионального сообщества и это эксперт в области государственной политики. Поэтому на предыдущем слайде я не случайно сказала, что конкурс вбирает в себя, первое, идеологию национального проекта образования, вбирает в себя все позиции, и мы готовы с вами работать, чтобы вы понимали, что сегодня включает в себя национальная система учительского роста. Какие трудовые функции вы должны демонстрировать? И, конечно, как вы демонстрируете выполнение требований федерального государственного стандарта. Это все едино. И посмотрите, нет иерархии. Это все рассматривается в комплексе. Как это очень сложно. Думаю, вместе. Задачи конкурса, смотрите, они тоже не иерархичны. Они раскрывают две цели, которые позиционирует Всероссийский конкурс «Учитель года». Но на что мы хотим внимание обратить? Каковы же особенности конкурса 2019 года? Все конкурсные испытания максимально соответствуют профессиональной деятельности учителя. И когда мы будем работать в жюри с родителями, с
нашими учениками мы в рамках семинара будем их знакомить с профессиональным стандартом педагога. Потому что виды профессиональной деятельности и трудовые функции, которые они должны оценивать, они заложены в профессиональном стандарте педагога. И вы должны их знать. Потому что и в образовательном проекте, как конкурсном испытании, и в испытании внеурочное мероприятие, урок, будут оцениваться прежде всего трудовые функции, которые вы выполняете. Поэтому есть необходимо с вами вместе рассмотреть те трудовые функции, которые заложены в профстандарте и как они профессионально зашиваются в конкурсных испытаниях. Я вам покажу дистанционировать, чтобы вы понимали, что будут оценивать наши эксперты. Посмотрите на третью особенность, о которой я говорю постоянно. Комплексный подход к оценке профессиональной позиции с учетом позиционирования экспертного потенциала как лидера профессионального сообщества. И я бы хотела, чтобы в течение этой недели вы себя почувствовали готовыми позиционировать себя именно в качестве лидера профессионального сообщества. Есть некоторые технологические моменты, о которых мы проговорим позже, но понимание того, что вас оценивает двухкомпонентное жюри, это очень важно. Я об этом вам уже говорила. Сроки проведения конкурса вам хорошо знакомы. Я думаю, вопросов у вас по срокам проведения конкурса уже нет, либо есть, коллеги. Наверное. Особенности. Модель изменилась. Обратите внимание, что в этом году впервые проводится очно-заочный этап и очный этап. Очно-заочный этап, он, прошу прощения, все хочешь поближе к коллегам. Поняла. Очно-заочный этап впервые в этом году проходит, сюда можно стул убрать. Очно-заочный этап впервые в этом году проходит в новом формате. Это формат очно-заочный, который мы будем проводить с использованием дистанционных технологий. Вы будете находиться в своих муниципальных образованиях. Мы с помощью технологии Skype будем отслеживать ваше присутствие на рабочем месте, где вы будете включены в сочинение рассуждения. По аналогичной форме мы выстраиваем работу еще с одним испытанием. Цифровой образовательный ресурс. Посмотрите, пожалуйста, как называется данный смысловой элемент конкурса. Я учитель. Далее мы переходим в научный этап. В научном этапе появляются другие смысловые позиции. Учитель-профессионал, далее учитель-мастер и учитель-лидер. Учитель-профессионал включает в себя два конкурсных испытания: урок и внеурочное мероприятие. Учитель-мастер, мастер-класс и образовательный проект. И последний этап – это учитель-лидер, разговор с министром. Вы, наверное, знаете, что вы все будете принимать участие в номинации «Я учитель», учитель-профессионал, а второй и третий этап, он будет отработан уже с теми участниками, кто войдет в основной состав конкурса и будет представлять уже
сообщества на испытания, в которых принимают участие родители и ученики. Это будет 8 человек. Итак, начнем. Если вопросы, можете задавать вопросы. Я специально не договорю, может вопросы есть. Нет вопросов? Нет вопросов. Итак, первый этап. Мы так построили презентацию, что вы видите наименование конкурсного испытания, цель данного конкурсного испытания и формат проведения. Первое конкурсное испытание – сочинение рассуждений. Я уже говорила о новом формате. Елена Александровна будет координировать совместную работу. Мы уже подготовили для вас технологию, которая позволит вам безошибочно отработать это конкурсное испытание. Коллеги, я знаю, что каждого из вас сопровождает муниципальное образование. Это так? И вы должны решить, где вы будете находиться во время данного конкурсного испытания. Есть 3 варианта. Первый вариант. Вы можете находиться в своей образовательной организации. Второй вариант. Вы можете находиться в управлении образования вашего города. И мы можем при необходимости подключиться с ними. И третий вариант. Вы можете приехать в Институт развития образования и находиться здесь. Вы выбираете это с вашим координатором от управления образованием. Формат дистанционный. Вы отвечаете под видеонаблюдение. После того, как вы завершаете конкурсное испытание, ваши координаторы передают нам ваши экспертные, как мы говорим, да, такие экспертные листы уже для оценивания. И работает экспертное жюри, которое тоже в этом году формируется совершенно по новой технологии. Мы об этом позже скажем. Второй этап, второе конкурсное испытание, оно, да. Тему. По положению, Александровна, можете здесь поближе находиться, по положению мы публично представляем тему на следующей неделе. Но выбираем перед началом конкурсного испытания темы свободным выбором. То есть вы будете уже все находиться на своих местах. И перед началом испытания при всех участниках в дистанционном режиме председателем экспертного жюри выбирается тема. Вот таким образом. Да, это рукописный текст. Коллеги обсуждали на уровне Российской Федерации, и это позиция председателя федерального жюри, то, что именно рукописный текст он передает специфику личности, что именно в рукописном тексте можно почувствовать профессиональную энергию. Это слова, я с ними согласна. То есть я тоже говорю о том, что рукописный текст ничто никогда не заменит. Это, да, рукописный. И это представлено в требованиях конкурса. Мы обсуждали, потому что я хожу в пилотную экспертную группу на уровне федерации, мы это обсуждали. И почему-то мужчины говорили, которые с нами работали, говорят, нет, давайте мы на компьютере наберем. Но все-таки женское начало превалирует, и все-таки приняли решение, что и на уровне федерации, и на уровне субъектовом все-таки это будет рукописный текст. Поэтому текст будет рукописный, он будет отсканирован и передан уже экспертному жюри. Это 25 числа. 25-го, да, в день, который определен. По времени мы будем решать на оргкомитете. Я правильно понимаю, что в этот период вы будете находиться в трудовом отпуске, либо вы как у вас по-разному, рабочие, у вас рабочие дни. У вас рабочие дни, да?
Но, скорее всего, мы будем работать, начиная с 10 утра или с 9 утра, вот такое предположение у нас. Поэтому, но это будет вам передано уже более точно. То есть это не будет вечерний режим работы. Это будет именно работа в дневное время. Какие еще вопросы есть какие-то? Пока нет. Да, сказали, что на следующей неделе будет известно. Да, да, они будут В понедельник уже, точнее, 25. Елена Александровна, мы тему на следующей неделе опубликуем. Может, Прошу прощения. Мы будем публиковать 21-го. У нас будет только где-то мы публикуем. 21 мы опубликуем на сайте нашего института, на сайте конкурсов. Я думаю, что вы регистрируетесь на сайте. Будет публикация. Они будут оргкомитетом утверждены, и мы сразу опубликуем. Вот 21-го будет публикация. Прошу прощения, конечно же. Это сегодня что вторник. Сегодня вторник, все правильно, да? Да, поэтому. И мы начинаем в понедельник уже 25-го. Да. 26-го. 26-го, да. И получается 26-го у нас будет именно определена свободным выбором уже. Тестирование, да. Мы хотим, чтобы вы были. Во-первых, чтобы вы понимали, где вы будете находиться. Потому что это может быть, еще раз, образовательная организация. Это может быть управление образованием. Один из субъектов говорит, почему они не могут находиться дома. У нас положение... А? Почему? Да. Поэтому в данном случае мы должны понять, где вы находитесь. У нас будут сотрудники, которые будут вас подключать. И мы хотим это проверить не 26-го, а именно 25-го. Чтобы вы, если есть такая проблема, обсуждали тоже на уровне федерации, вы работаете в Skype, мы должны вас видеть. То есть мы должны понимать, как у вас работает камера. Если вы отключаетесь, каким образом мы должны среагировать? У нас будет рекомендация, направленная экспертному жюри. Это же техника. Да. Поэтому мы должны отработать вместе с вами 25 числа. Мы не случайно написали, что это скайп для бизнеса. Есть обычный скайп, есть скайп для бизнеса. Леонид Леонидович сейчас вам все расскажет, скайп для бизнеса. Я закончу, хорошо? Надеемся, что нет. Надеемся, что не будет. Поэтому я еще раз говорю, есть 3 предложения. Организация образования, управление образованием. У них есть технологии и институт развития образования. А один из субъектов, он обязует всех приезжать в институт и работать здесь. И мы говорим, ну зачем? У нас территории большие, и когда мы направляли на уровень Российской Федерации наше положение, они одобрили, нам удалось доказать, что это конкурс очно-заочный, и мы предлагаем варианты каждому муниципалитету, где будут находиться участники конкурса. Поэтому, коллеги, на самом деле технические вопросы, они решаются. И я в этом проблемы не вижу. Поэтому я думаю, что если у вас есть координатор от управления образованием, у вас есть у каждого? Нет? Вот да. Что, хочу сказать, что в каждом муниципальном образовании будет назначен ответственное лицо за проведение очно-заочного этапа. Участникам главное пройти через испытание. Техническая сторона, это все мы решаем с управлением образованием. Поэтому вы по этому поводу не волнуйтесь. А даже вы еще не знаете. Но мы, это уже проговорили на комитете. Это была моя личная позиция, что за вас должен всегда отвечать представитель управления образованием. Потому что это конкурс профессионального мастерства, который выявляет лидеров профессионального сообщества нашей республики. Вы не одни вместе с вами управление образованием. Потому что вы являетесь победителями и призерами муниципального этапа. У нас есть конкурсы, которые являются конкурсами, где представляется личный вклад педагога. Это конкурс, который в настоящее время, я еще раз внимание обращаю, направлен на формирование единого профессионального пространства и второе выявление лидеров профессионального сообщества. Лидер работает не один. И, конечно,
Это действительно та команда, которая работает с лидером. Мы первый раз так отрабатываем. Я хочу сказать, что как работает один из субъектов, не буду говорить какой. Они готовят участников конкурса команды профессионалов. В эту команду входит театральный режиссер, профессиональный коуч, тренер по личностному росту и представитель профессионального сообщества. Каждого ведут 6 человек. Каждого. В следующем году будем пробовать так работать. В этом году пока осваиваем организационную модель. Это наша задача вместе с вами. Доказать, что сегодня мы сработаем командой республики. Коллеги, мы должны появиться на всероссийском. Когда представили схему территорий с 1990 по 2019 год, республики там не было. Нас нет. За 30 лет нас нет. Это решает. Поэтому, коллеги, мы надеемся. Мы не говорим, что это было бы великолепно, если кто-то бы стал победителем, призером. Кто-то вошел в пятерку. Давайте хотя бы в 20-ку. Хотя бы 20-ку. Десятка, это уже хорошо. Поэтому, коллеги, настраивайтесь на хорошую, профессиональную позицию. Не бойтесь, потому что самое главное — себя настроить. И далее мы уже должны сопровождать вас на каждом этапе. Итак, следующее конкурсное испытание. Цифровой образовательный ресурс. Тоже испытание новое. Вспоминайте, если ранее готовили все сайт, теперь посмотрите, все проходит в дистанционном режиме, онлайн. Мы все видим, как вы работаете, создавая интерактивный образовательный ресурс. Используется программа, которая обозначена сегодня для всех как единая программа. Не Prezi, которую, вы знаете, кто-то не может. Единое требование. PowerPoint. Но посмотрите, что представлено с точки зрения именно самого критерия. Чуть попозже будем говорить, что вам будет представлен один событийный ряд, на основе которого вы должны показать не только, как вы используете PowerPoint, а показать вашу профессиональную готовность работать с материалом, который является образовательным событием. Поэтому PowerPoint – это технология. Не зацикливайтесь на технологии PowerPoint, она вам хорошо знакома. Вы должны продумать логистику представления своего профессионального материала. Вопрос. Да. Я чуть попозже об этом отдельно буду говорить об испытании. Могу сказать. Опять вопрос, когда мы узнаем о событии, тем, когда мы узнаем. Аналогично, как Перед началом. перед началом. Это будет календарь образовательных событий. Я думаю, что вы его хорошо все знаете. Можете посмотреть на нашем сайте. Может быть, даже актуализировать календарь. Да, будет у нас даже отдельная тема о календаре образовательных событий. Какое будет событие? Вы не знаете. Но вы знаете, что в календаре в настоящее время более 100 событий. И в каждой образовательной организации выстроена проектная деятельность по каждому событию, я надеюсь. Поэтому календарь образовательных событий – это календарь, который позволяет работать командой образовательной организации. И вы не впервые узнаете об этих событиях, мы надеемся, потому что вы лидеры профессионального сообщества, вы эксперты. 2 года назад министр, тогда еще образования и науки Российской Федерации Юрьевна Васильевна представила данный календарь и обозначила задачу перед каждым руководителем общеобразовательной организации выстроить деятельность организации на основе календаря образовательных событий. Поэтому я очень надеюсь, что вы понимаете, каким образом ваша организация, и вы должны показать свой опыт, в том числе
каким образом в вашей организации данное событие включено именно в образовательное пространство. Второй этап – это уже учитель-мастер. Учитель-профессионал. Два слайда получилось. Да. Вот здесь, да. Учитель-профессионал, прошу прощения. Прошу прощения. Да. Да, местами поменяли. Теперь внимание обращаю на цель. Появляется у нас понятие профессиональной компетентности и компетентности в области организации профессионального взаимодействия. Это цель конкурсного испытания. Поэтому, коллеги, когда вы будете отрабатывать на курсе повышения квалификации, каждое испытание, вы всегда посмотрите, какая цель стоит. Потому что на основе цели выстраивается вся оценочная инфраструктура. Итак, профессиональное взаимодействие. С кем вы профессионально взаимодействуете на уроке и на внеурочном мероприятии? Вспоминайте, что включает в себя урок. С чего он начинается? Вы же читали положение? С чего начинается урок по положению? Вы представляете, кому? То есть профессиональное взаимодействие – это не только работа с обучающимся. Вы лидер профессионального сообщества. Сначала вы работаете и представляете проект своего урока жюри. И вы должны показать, каким образом вы выступаете в роли эксперта. Многие из вас имеют опыт работы, надеюсь, в методичных объединениях. То есть взаимодействие профессиональное – это не взаимодействие с обучающимся. Вас будут оценивать по всем этапам конкурсного испытания. Аналогично, внимание обращаю, внеурочное мероприятие. Да, оно проводится, посмотрите, пожалуйста, на основе ценностно ориентированного межпредметного содержания. И вновь по аналогичной схеме. Цель одна. Профессиональная компетентность, да, требования в ВОЗ, но умение работать в жюри. Умение не только донести, а умение осмысленно показать свою профессиональную позицию. На это внимание обратите. Следующий этап, потом второй, да, у нас получается следующий. Да, почему-то у нас не знаю. Теперь посмотрите, учитель-мастер, два конкурсных испытания. Мастер-класс и образовательный проект. Вчера мы работали уже по образовательному проекту. Я начну с мастер-класса. Теперь с кем вы здесь профессионально взаимодействуете? Что вы должны показать в мастер-классе? Вы работаете как профессионалы, которые умеют передавать свой педагогический опыт. А кому вы передаете, какому субъекту вы можете передать свой педагогический опыт? Конечно. То есть в данном случае, когда вы говорите об уроке и о внеурочном мероприятии, вы работаете в жюри и позиционируете себя как педагога, который осмысленно относится к проектированию урока, к его реализации и так далее. Это урок как проект. То есть здесь вы работаете, доносите до экспертов, до жюри, как вы умеете работать с педагогическим сообществом. Потому что цель конкурса – выявление экспертов профессионального сообщества. То есть тех, кто не только проводит урок, а кто свой опыт умеет, в том числе методологически, уже не методически, методологически, даже иногда технологически передать своим коллегам. Я вам не случайно видеоролики показываю. Можете забрать, посмотреть, как работал как он работал с мастером Алихан, как он работал на этом испытании. И образовательный проект. Внимание обращаю. Вот здесь вы работаете командой. Очень люблю это испытание. И на самом деле, когда я
включилась в позиционирование конкурса, я изучила материал конкурса «Лидеры России 2019 года». Вы знаете, что был инициирован в прошлом году. И неделю назад он завершился. Было выбрано 45 лидеров России. Один из первых конкурсов был посвящен тому, как умеет лидер работать в команде. И эксперты оценивали, каким образом он свои профессиональные компетентности, и они разные были, отрабатывает в команде, проявляя лидерские позиции. В каком-то случае он берет инициативу на себя, в каком-то случае он ее передает другому. Это особая технология. И здесь оценивается, коллеги, я буду работать с жюри и буду говорить об этом. Здесь оценивается не только целеполагание образовательного проекта и что представлено, а умение работать в команде. Посмотрите, пожалуйста, какой формат конкурса. Это онлайн-трансляция. Почему поменялся формат? Образовательный проект был всегда. И в прошлом году, и позапрошлом, что оценивали? Представление проекта. В этом году почему включили онлайн-трансляцию? И жюри будет работать не на завершающем этапе. Жюри подключается к видео, которое будет транслироваться. Но мы еще думаем, они могут и около где-то вас находиться, мы еще подумаем, но, возможно, все-таки мы аудиторию отдельно определим. Они будут оценивать, как вы профессионально себя ведете. Это очень сложно. И у нас в этом году будет новое жюри, у нас будут работать психологи в жюри. Будут. У нас будут работать общественники из Общественной палаты Республики Коми. Поэтому я знаю, над чем вы вчера работали, очень хороший был материал, но я бы хотела, чтобы люди тоже подумали, как участники конкурса. Должен быть еще один тренинг, но мы не знаю, получится он или нет, но очень важно, что вы посмотрите, какие вы создаете команды, проектные команды. Ну и последний. И последний этап разговора с ним. Впервые в нашей республике это испытание является заключительным. Вспоминайте цель конкурса, который я обсуждала, что вы являетесь экспертами в области государственной политики. И мы уже говорили с Владимировной о том, что если конкурс нацелен на то, что он позиционирует национальный проект образования, что конкурс позиционирует национальную систему учительского роста, профессиональный стандарт, значит, вы должны не только владеть информацией, а уметь давать экспертную оценку. Уметь включаться в профессиональный диалог с ними. На актуальные темы, ну не хочу сказать проблематику, но актуальные темы, которые сегодня определяют вас, повторюсь, как лидеры профессионального сообщества. Потому что на этом этапе будет кто выявлен? Победитель. Итак, критерии оценивания. Мы это будем обсуждать с экспертами. В этом году введена новая шкала оценивания. Она совершенно другая. Мы исключили субъектную позицию. Она бинарная. Будут представлены трудовые функции, и оценка будет выполнена, не выполнена, да или нет. Никакой субъективности. Да, нет, выполнено, не выполнено. Порядок формирования жюри. Очень сложно, но сегодня мы уже сформировали большое жюри.
есть определенная квота, кто будет входить в большое жюри. Это представители опорного вуза Республики Коми. Это представители образовательных организаций, победители и призеры конкурсов прошлых лет, представители республиканских методических объединений. По каждой предметной области, они несколько по-другому сформированы, нежели в ГОСах, сформировано жюри. 12 членов жюри в каждом. В каждом у нас предмет, по каждому еще 12. Это уже ГОСовское жюри. Еще будет у нас родительское жюри и ученическое. В каждом жюри, в большом жюри и в каждом предметном жюри будут психологи. Поэтому вы видите, каким образом работает жюри. А научно-заочном этапе будет еще два жюри, тоже состоящие из профессионалов и из общественников. Например, первое испытание – сочинение рассуждения. Будут один филолог. Сколько у нас человек? 3 филолога. Да, 3 филолога и 3 общественника. То есть в данном случае мы говорим именно о другом подходе к оцениванию. Да, можете спросить. А на уроке будет предмет? Предметное. Большое жюри появляется только на втором этапе. На первом жюри, это жюри, которое состоит из профессионалов, как их называют, 3 человека и 3 общественника. Второе испытание, информационный ресурс, аналогично. На уроке и внеурочном мероприятии только предметное жюри, большое жюри появляется на мастер-классе, на образовательном проекте и работает уже с министром. 12 по каждому. У нас есть предметные области. Они интересно сформированы, Лена Александровна сейчас их перечислит. Когда мы изучали материалы, и на федерации мы долго обсуждали, но все-таки решили прийти именно к такой позиции. Это русский язык и литература, как одна область. К сожалению, в этом году у нас нет представителей этой предметной области. Иностранный язык, отдельно технологии. И у нас будет по технологии 12 членов жюри. Отдельно учителя начальных классов. Отдельно общественно-научные дисциплины. Отдельно математика и информатика. И естественно-научные. И по каждому будет разное жюри. Но в каждом жюри будет психолог. Хорошо. Надеюсь, хорошо. Так, следующее, о чем мы следующую презентацию, еще мы хотели с вами поговорить об одном испытании. Давайте я что-то посмотрю. Так. У нас есть материалы по каждому испытанию. Коллеги, есть необходимость кратко рассмотреть каждое испытание? Немножко готовитесь. Так, давайте начнем с сочинения. По водному материалу вопросы есть? Какой? Что? Вопросы есть? Какие-то? Итак. Внимание хочу обратить на цель. Цель мы сами уже обсудили. Задача. Вот я буду с каждым членом жюри это обсуждать. Посмотрите, пожалуйста. Какие задачи? Итак, у вас будет какое-то высказывание. Тема высказывания будет соотноситься с задачами национального проекта образования. Что будет оценивать? Будет оценивать, как вы умеете интерпретировать данное исходное высказывание. Как вы умеете создавать
коммуникативно целесообразный письменный текст. То есть это должен быть текст, но почему его рассматривают как коммуникативно целесообразный? С кем вы будете коммуницировать? Вы для себя должны понять, кому это сочинение рассуждений, к кому вы будете обращаться. Если это рассуждение, то всегда есть субъект, к которому вы будете обращаться в сочинении рассуждений. И вот в данном случае действительно будут оценивать, посмотрите, какие знания. Знания из области дидактики, там не или, дидактики, психологии, методики, других общественно значимых наук. Как вы умеете использовать эти аргументы и выстраивать коммуникативно целесообразный текст. Вы знаете, что раньше писали эссе. Но мы хотим внимание обратить на жанр сочинения рассуждений. Посмотрите, пожалуйста. Я не могу передать все материалы, но я хочу внимание обратить на саму модель сочинения рассуждений. Но во второй позиции. Если это рассуждение, это всегда требует какого-либо доказательства. Почему говорю, что вы должны использовать знания из дидактики, из методики, из других наук? Здесь в том числе вы позиционируете себя как интеллектуально развитую личность. Поэтому доказательство должно быть. И базой для рассуждения, смотрите, что является, я о чем говорю, накопленные вами знания. Да, действительно, именно в сочинении рассуждений вы себя будете раскрывать как учителя, который сегодня социально и профессионально успешен. Сегодня мы говорим о позиционировании, помните, я со мной, социально-профессионального статуса учителя. Поэтому в сочинении рассуждения не должно быть, это, на мой взгляд, негативного отношения к профессии. Мы встречаем иногда, надеюсь, что не с вами это произойдет, когда в эссе, либо в сочиненных рассуждениях появляется негативное отношение к самому процессу коммуникации, с профсообществом, с родителями, с учениками. Поэтому я хочу вас настроить. Вы успешный учитель, поэтому все, что будет представлено в сочинении рассуждений, связано с тем, как вы, как успешный учитель, добиваетесь данных результатов, которые позволяют вас позиционировать как учителя нашей республики, как учителя и настоящего, и будущего. Вы смотрите в настоящее, но вы устремлены в будущее. Вот об этом можно поговорить. Далее. Что необходимо, чтобы вы включили в содержание? Посмотрите, пожалуйста. Проблема, она будет заявлена высказыванием. Любое высказывание будет проблемой. Но, внимание обращаю, что вы должны прокомментировать данную проблему и что предложить? Предложить практику, которая вами была рассматриваться, была рассмотрена как успешная. Выразить собственное мнение и посмотрите, пожалуйста, о чем я всегда говорю на протяжении 2 дней. Сформулировать тезисы, но с учетом современной государственной политики. Это наша политика, политика Российской Федерации по формированию единого профессионального образовательного пространства. Потому что в сочинении рассуждений будут оцениваться ваши ценностно-смысловые установки. Это очень важно. В заключение внимание обращаю, но это модель рассуждений.
Обязательно вывод, обобщение, прогноз. Почему я говорю о прогнозе? Потому что мы работаем и в настоящем, мы работаем и как в будущем. Уже завтра это уже наше будущее. Через 6 лет именно благодаря вам, нам вместе изменится система образования с точки зрения создания комфортных условий для формирования гармонично развитой социально активной личности. Поэтому в данном случае нам нужны еще рекомендации по этому направлению. Итак, ваш опыт, обобщение, прогноз и рекомендации. Рекомендация кому мы можем дать. И вот здесь надо опять подумать, с кем вы коммуницируете. Вы выберете свой путь. Но это коммуникация, потому что текст – это коммуникативный акт. Вы всегда должны понять, с кем вы разговариваете, с кем вы рассуждаете. Всегда осознанно отнестись, к кому вы будете обращаться. Подумайте. Примеры разные. Примеры прошлого года. Сочинение, федеральное сочинение. Мы тоже стараемся, сейчас уже почти мы выбрали темы. Теперь посмотрите на первое направление проблемное. Проблема ли это? Проблема, потому что не все с этим согласны. Что такое проблема? Проблема, когда нет единой точки зрения. Это проблема. Сегодня учитель уже не может быть только предметником. Вот это ценностно-смысловая ориентация. Хороший класс – это не полк, идущий в ногу, а оркестр. Ценностно-смысловая ориентация. Поэтому в данном случае сразу хочу настроить. И, например, вот такие темы мы предлагаем. То есть, я думаю, в пятницу мы уже опубликуем. Краткое высказывание. Так, теперь по критериям. Критерии, они в положении представлены, они публичны. Представлены здесь, в данном случае, критерии, можете посмотреть, как будет вас оценить. Вопросы? Так, следующее мы рассмотрим, наверное, Другой надо? Посмотрите, пожалуйста, на урок. Не все буду рассказывать вам, но хочу внимание обратить на задачи. Любой урок – это решение какой-то профессиональной задачи. Какие вы должны показать компетенции? И здесь появляются 4 вида компетенций. Сегодня вы знаете, что национальная система учительского роста включает в себя подготовку к новому формату проведения аттестации педагогов. Первый этап аттестации будет включать в себя проверку уровня сформированности компетенций каждого педагога, а именно на основе единых федеральных образовательных материалов будет оцениваться предметная компетенция, методическая, психолого-педагогическая и коммуникативная. Поэтому в этом году жюри уже будет обращать внимание на все 4 вида компетенций. Предметную, методическую, психолого-педагогическую, коммуникативную. Помните, мы с вами говорили о том, что с кем вы профессионально коммуницируете. С детьми не только. Начинается урок с представления работы жюри. Посмотрите, как Алихан работал.
Посмотрели урок или мы урок не запускали? Да. Как он сначала урок представил жюри, и далее пошла работа уже с обучающимся. Эти требования вам известны. Елена Александровна, может быть, какие-то вопросы у коллег по формату? У нас будет 3, скорее всего, площадки. Мы разбиваем вас по площадке. И вот в пятницу у нас будет последнее заседание комитета. Надеюсь, что у нас все будет удачно. Урок и внеурочное мероприятие будем проводить на одной образовательной площадке. Например, мы для учителей начальных классов выбирается площадка и будем проходить уроки внеурочные. Для того, чтобы вы понимали, что для вас это комфортная конкурсная среда. Что вам было, еще раз внимание, наша задача, чтобы вам было профессионально комфортно. Потому что вы должны показать весь свой потенциал именно в течение этих дней. На что еще можно внимание обратить? Ну, регламент. А вот по поводу урока, помните, мы говорили с кем коммуницировать? Начинаем мы с представления проекта, и потом еще есть сама анализ. И иногда, вот в прошлом году я обратила внимание, включалась уже в конкурс, забываю об этих этапах. Урок, самое внимание, урок, но это конкурсное испытание. Поэтому и первый этап, и последний, он важен для оценки. И первый, и последний, и самоанализ. И здесь вы коммуницируете с жюри. Ну, действительно, что? Так, следующее, что еще? Что мы представим? Немножко представим. Угу. Можно вопрос еще? Да, конечно, нужно, да, задавайте. Скажите, пожалуйста, вот что предполагает в себе представление проекта урока? То есть какие основные моменты мы должны представить? А вот то, что мы сейчас по критериям, я тогда, может быть, вернусь к критериям, вернуться, что будет оценивать. Я вам покажу. Потому что одно дело, когда мы говорим, а я вам покажу сейчас систему оценивания, и вам будет понятно. Так, оценивание конкурса. Сейчас я вам покажу, что будет оценивать. Если это удобно аудитория, наверное... ну, я могу даже здесь показать. Вот. Сначала еще. Смотрите. Показатели. У нас показатели есть? Сами показатели. Вот то, что оценит. Разработка и представление проекта урока. Или вы сейчас найдете? Да. Да, может быть, сейчас откроете? Откройте. Посмотрите. Умение проектировать урок и представлять проект урока. Знания и умения, посмотрите, в области чего? Педагогического проектирования. Мы сейчас принесем вам лист оценивания, и вы посмотрите конкретно, какие показатели заложены. Хорошо? Но вы должны понять, что такое педагогическое проектирование. Сам урок, да, будет рассматриваться, но я опять все-таки использую это слово как коммуникация ваша. Но если на первом этапе вы коммуницируете с профессионалом, жюри, то на втором этапе вы коммуницируете уже с обучающимся. Принесу сейчас, чтобы не голословный быть, а посмотрите на самоанализе, что будет оцениваться, какая компетентность. Как вы оцениваете 4 вида своих компетенций? Предметную компетенцию, методическую, психолого-педагогическую и коммуникативную. Самоанализ вы оцените. Вы оцените свои компетенции. То есть именно как вы
выстроили урок с точки зрения вот именно вашей рефлексии собственной деятельности, но центробежным явлением здесь будет являться именно 4 компетенции. Я попытаюсь вам сейчас найти по уроку. Я поняла, что это важно. Но в положении у нас это заявлено, но я пытаюсь вам сейчас показать. Это общий подход, наверное. Ну, понятно, сейчас принесу. Давайте вот о чем все-таки, наверное, это важно. То есть, сами критерии оценки, они уже публичны, они в положении уже представлены. Но я хочу внимание обратить, о чем мы будем говорить. О чем мы будем говорить с жюри. Смотрите, пожалуйста, мне кажется, это очень интересно, что заложено в этом году на критериях оценки. Заложены не только профессиональные компетенции. Знаете, что выделено? Поведенческие индикаторы. Что это такое? То есть будут отслеживать выполнение трудовых функций. Конечно, в среде, но которая искусственно создана ради вас. Далее, будет оцениваться, выполнена ли эта трудовая функция, продемонстрировали вы его или нет. Трудовые функции. Бинарная шкала, я уже вам об этом говорила. Это для очередного жюри. Быстрое заполнение, да, вот это тоже будет новшество. Если раньше там были баллы и вставили баллы, имеется в виду баллы определять, и ставили баллы 5, 6, и потом суммировали баллы, то теперь будет обозначено, да, выполнено, не выполнено. Вот и да, нет 1 балл. Ну, кого с собой нет? Так короче. Сейчас посмотрим. Критерии оценки конкурсного испытания урок. Блок 1. Разработка и представление проекта урока. 1.1. Умение проектировать урок. Это трудовая функция. 1.1.1. Точно и ясно формулирует тему, цель, задачи и прогнозируемый результат урока в соответствии с возрастными особенностями. Что поставит эксперт? Не баллы. Он поставит да или нет? Второе. Определяет. То есть, когда вы коммуницируете, вы для себя высказать, вы должны идти вот по этим умениям. Вы должны представить тему, сказать о возрастных особенностях. 1.2. Определяет предметное содержание в соответствии с темой, целью, задачей урока. То есть, вы должны озвучить. И что делает жюри? Опять, да или нет? Не баллы, было раньше 5, 6, 7, потом непонятно, почему так. Например, 1.5. Определяет структуру урока. Вы это все делаете когда? Когда вы работаете в жюри. Вы для себя открыли. Почему мы говорим, что каждый класс должен быть все-таки координатор от муниципалитета? Не оставайтесь один на один сами с собой. Если нужна помощь, мы тоже готовы вместе с вами поработать. Если вы почувствуете, что это надо, но вы будете работать с уроком на курс повышения квалификации, если будет недостаточно, обратитесь ко мне, Ирина Александровна, я подумаю, каким образом отработать. Но вы должны понимать, что вы на этой неделе должны спроектировать свое конкурсное испытание. Я очень просила нашу кафедру выстроить именно таким образом, что вы отработали, кто-то из вас будет жюри, а кто-то из вас представит хотя бы этот первый этап конкурсного испытания урока. Отработайте так. И вы сами дадите себе оценку и увидите, каким образом
вы можете за это время подкорректировать свою деятельность. Поэтому я очень надеюсь, я просила кафедру, чтобы она выстроила свою работу именно как, чтобы это была ролевая игра. Попытайтесь. Я поговорю еще с кафедрой, но это важно. Если нет, можно даже отдельно собраться и проработать. 1.2. Умение, я не все представляю. Умение представить проект урока. Представлять разработанный проект урока целостно в соответствии с замком. Мы, знаете, с коллегами с федерации говорили, хорошо, а если он не целостно представлен, значит, пишем нет. То есть баллов нет. Целостно, немножко не целостно. Что? Или целостно, или не целостно. Корректно использовать профессиональную терминологию. Или корректно, или нет. Нельзя процент. Здесь он что-то сказал правильно, а вот здесь нет. Или так, или нет. Вы знаете, как интересно? Мы попробовали Алихана оценить, когда смотрели видеоролики на уровне федерации, попробовали оценить. Можно тоже такой провести мастер-класс. Побудьте, вы жюри. У вас есть срок, оцените его. Он не берет большое количество, много баллов, 100%. И это не значит, что вы должны набрать все, что вам поставить всегда. Не бойтесь, что он не поставит. Не бойтесь этого. Даже у победителя не все получается на 100%. Но вы должны структурированно свою работу таким образом представить, чтобы жюри могло вас оценить. То есть у вас эти критерии должны быть всегда в вашем сознании. Блок 2. Проведение урока. Реализует предметное содержание в соответствии с поставленной целью урока. Откуда они знают цель? Потому что вы ее не знаете. И эксперты, мы с ними говорим, они запишут эту цель, они знают ее, и они должны уже после обозначить либо да, либо нет. 2.4. Выявляет в предметном содержании смыслы, интересные обучающимся. Или да, или нет. То есть, уважаемые коллеги, все критерии, они публичны. Поработайте так на этом неделе. И в роли участников, и в роли жюри. И когда вы себя поставите на место жюри, вам будет понятно, над чем вам. Потому что поймете, как вас будут оценивать. Они все публичны. Коллеги, ответила на ваш вопрос? Я пыталась ответить. Итак, коллеги, по каждому откроем мастер-класс. Блок 1. Разработка и представление проекта. Умение проектировать. Формулирует тему, цель, задачи и прогнозируем результаты. То есть все должно быть. И цель, и задачи. Нет задач. Значит, пишем нет. Определяет предметное содержание, методическое наполнение мастер-класса в соответствии с темой цели задач. Или да, или нет. Демонстрирует точность и ясность речи. Или да, или нет. Демонстрирует современные подходы. Либо да, либо нет. Поэтому, коллеги, для вас это сейчас профессиональная инструкция. Потому что вы себя тоже можете оценить. Коллеги, вот спрошу, действительно сами, кто-то ведь работает или не кто-то должен с вами рядом. Но с кем ты работаешь? Управление? Школа работает. Участник наш. Участник наш. Чернова, молодец. Ну, Чернова знает, она знает все это. Чернова, потому что мы приглашали коллеги. Если кто с вами работает, вот эта инструкция для них. Вот они так должны быстро с вами работать по этим критериям. Если какой-то будет запрос профессиональный, Лена Александровна, где-то у коллег. Хорошо? Шибите предложение. Так, это мы с вами решили. Так, на что мы еще внимание можем обратить? Так, что еще интересно вам представить? Может быть, образовательный проект, о котором мы вчера говорили, некоторые акценты хочу обозначить. Так.
Образовательный проект. Давайте вспомним, о чем я говорила. Я говорила о том, что оценивание данного конкурсного испытания в этом году будет по-новому быстрее. Посмотрите, какие профессиональные смыслы заложены в этом конкурсном испытании. Это совместная деятельность, но в какой среде? Но совместная. Именно так работает лидер. И в данном случае, да, проект направлен на решение экономической проблемы, разработку новых подходов. На все это направлено. Но внимание обращаю. Я буду работать с экспертами и будем на этом и нацелены. Что выявляется и оценивается до знания, но вы должны знать, как вы умеете работать в группе. Первая задача. Вновь обращаю внимание. Мотивация и готовность конкурсантов к совместной деятельности, но в условиях конкретной среды. Умение продуктивно работать в команде и выстраивать конструктивное взаимодействие. Выявляются навыки совместного проектирования. Умение оценивать качество созданного проектного продукта. Об этом, наверное, тоже вам говорили. Я просила коллег. С чего все начинается? Конечно, с мозгового штурма. Это технология, которая используется всегда. Поэтому именно мозговой штурм и умение формулировать проблему будет оцениваться. Как вы решите проблему? Профессиональной, единой среде, но в данном случае что будет оцениваться? Какая проблема будет наиболее актуальной в соответствии с идеологией конкурса? Идеология конкурса для того, чтобы это было в сознании у вас. Это национальность человеческого роста. И это называется это профессиональный стандарт педагога. Поэтому в данном случае здесь мы говорим о том, что выявляются ключевые роли конкурсантов. Здесь жюри наблюдает и оценивает. Ну, и здесь по оцениванию есть необходимость что-то проговорить, что оценивается или нет? Здесь немножко оценка идет другая. Смотрите, пожалуйста, какие качества оцениваются. Сначала качество, личностные качества. Здесь не все, вспоминайте. Проявляет, мне очень нравится 1-1-1, проявляет инициативу и высокую энергетику. Демонстрирует, да, поэтому посмотрите, умение работать. Я изучала видеоматериалы по конкурсу «Лидеры России» и побеждал тот, кто негромко говорит. То есть выбор даже стиля общения, он оценивался. Кто повышает голос, так я внимание обращала, сразу минус. То есть это умение выбрать еще и даже тон, окраску голоса. Ну, очень интересно. Мы еще поработаем, конечно, с коллегами, но внимание на это обращаю. Это очень интересный в данном случае подход. Мы попытаемся в этом году его отработать вместе с вами. Ну, наверное, здесь команда эффективной коммуникации, это здесь будет интересно. Но вчера вы поэкспериментировали, да, поработали командами, молодцы. Скажите, а тематические направления проекта всегда будут? Но комитет будем рассматривать. Комитет рассматривать. У нас на этой неделе мы должны эту работу завершить. Мы опубликуем это на следующей неделе точно. Если на этой неделе у нас будет тема сочинений, то на следующей мы опубликуем после комитета. Направление. Чему сами? Нет, чему вы сами определяете? Нет, Сочинение, да. У комитета предлагается тематическую Сочинение будет, выбор до сочинения будет, но в день
проведения 26 марта будут выбраны темы. Сколько мы выбираем? Одну тему выбираем, да? Мы еще, там технологии мы прописали, пока, ну, скорее всего, будет председатель, она не должна никуда уехать, она будет выбирать. То есть вы будете видеть, как она выбирает тему. Все должно быть прозрачно и логично. Коллеги, наверное, мы подходим к завершению. Наверное, почти все мы рассмотрели. Ну, неурочно я не буду рассматривать. Я могу, коллеги, вам видеозаписи через Елену Александровну передать. Можете посмотреть учителя. И хочу еще сказать собственный слов. Резюмируя то, о чем мы с вами сегодня говорим. Итак, мы работаем в одной республиканской команде. Это важно. Наш институт как оператор, он работает не только с документами, а он работает с содержанием конкурсных испытаний. Мы на следующей неделе проводим экспресс-семинары с жюри, и с большим жюри, и с профессиональным жюри, и с родительским, и с ученическим. Самое сложное для нас поработать с жюри родительским и ученическим. Они нас тоже будут оценивать. И критерии оценивания представлены. Ученическое это победители и призеры Всероссийского олимпиады школьников прошлых лет. Это происходит. Кто может приехать. Поэтому в основном это будет из государственных образовательных организаций. А также, почему из них? Потому что в основном они победители призеров, оказывается, но будут представления и других муниципальных образований. Родители – это Национальная родительская ассоциация, у нас есть представительство, ее возглавляет Афанасьева Людмила Леонидовна, Союз отцов Республики Коми и Союз женщин Республики Коми. Как еще рассказать? Мы надеемся, что мы обсуждали роль федерации. Другие субъекты уже использовали критическое жюри на протяжении последних лет. И когда начали анализировать их деятельность, оказалось так. Ну, все родители, ну, они из своих там, из института, с университета. Нет, родители не должны быть включены в образовательное пространство. Я имею в виду, они не должны быть, да, по должности, связанной с образованием. Поэтому по каким критериям мы выбираем? Коллеги, я позволю себе завершить наш профессиональный семинар. Я очень надеюсь, что он был для вас полезным. Я надеюсь, что мы с вами еще при необходимости встретимся, но на открытии это точно. И если будут какие-то вопросы в течение недели, через Елену Александровну, через ваших координаторов курсов повышения квалификации, я буду готова с вами при необходимости еще встретиться. Какие-то вопросы ко мне лично есть? Всегда желаю вам профессионального вдохновения. Почувствуйте, что это вам очень сейчас нужно. Вам нужно сейчас понять, что вы уже являетесь экспертами и лидером профессионального сообщества. Именно благодаря вашей сегодня командной работе наша республика может представить наше пространство и профессиональное, и образовательное как успешное образовательное пространство. Поэтому я желаю вам уверенности. Я желаю вам, чтобы вы в течение ближайших недель получали от каждого дня профессиональное удовлетворение и могли демонстрировать профессионализм и личную энергию. Это очень важно. Я желаю вам вот такого синкретичного состояния. Коллеги, большое спасибо вам, что вы нашли время и пришли на семинар. Желаю вам профессиональных успехов. Спасибо.